Ой. Ну вот, мы оставили машинку. Вот преграда. Вот толстопус, скажи что-то нащадкам. Три. А вот дорога вдаль. Вот там жирбас. Стоит. На фоне сожженного рояля. Да Жирбас развлекся. Ничего не скажешь. А тут водопадик. Вот жирбас стоит на краю огромного провала, который образовался в результате крушения моста. Вот он перебегает. Наверное, у него уже шкары мокрые, судя по тому, что один каблук у него в грязи. Все, он перебрался. Сейчас мы посмотрим. Ого, смотрите! Ничего себе! Да! Вот тут очень крутой подъем. Мы потягали тропинку. Сейчас нам надо карабкаться вверх. Мы сели на деревцо. Вот толстый пуз отдыхает. Что расскажешь про путешествие по тропинкам? Тешло! Как те наши украинские тропинки, которых нет. Да, но они есть, как суслик. Фу. Вот так вот. Вот наша тропиночка. Мы наконец-то ее нашли. И приходится карабкаться по склонам. Вот лес. Вот оттуда мы пришли. А здесь у нас по правую руку открывается... Офигеть, какая картина гор. Вот это такой ужасный склон. А там горы. Сейчас Жирбас, как настоящий сепаратист, будет смотреть эти выдвинуты. Вот он выцепляет украинские военные базы, как настоящий этот наводчик. Вот там полоны на руна. Тут красивые камушки. Солнышко уже, блин, хочет заходить. Вот оно. Где оно Не понимаю вообще. И красивая природа. Вот жирбас Довольный. Машеч. Да, уставший. Ну что он самый толстый среди нас. Да-да-да. Ну вот, посмотрите на эту худышку толстую. Центнер ходячий. Mm, центнер. Его хорошо брать в походы. Если что, он заменяет молочного поросенка. Так, самое главное, что мы еще не знаем, как отсюда будем спускаться. Вот это да. Фух. Ну вот, мы уже на полной Вот тут мемориал парашютистам. Жирбас достает биноклик. Крест тут для чего поставленный с громоотводом причем а там дальше Идяются горы а там военные какие-то сооружения бывшие солнышко светит все очень классно вот так вот вот жирбас втыкает на горы диверсант Вот т а